Привет, ребят! Мы с вами приехали на пляж Валенсии. Сегодня, эти выходные, 22-23, здесь проводится фестиваль ветра или фестиваль воздушных змеев. Пошли посмотрим. Мы, ребят, идем с вами вот туда. Каждый год на фестиваль ветра собирается все больше профессионалов и любителей по спусканию воздушных змеев. В Валенсии съезжается целая команда участников из разных стран. Каждая команда показывает своих красивых воздушных змеев и мастерство управления ими. Выглядит, ребята, это правда все очень здорово, так что окажетесь в Валенсии и попадете на фестиваль ветра, вы точно об этом не пожалеете. А вот это, ребят, сзади меня самый крутой отель в Валенсии. Танюш, привет! Пока ты торчишь дома и монтируешь свои видосики, я, между прочим, прогуливаюсь по пляжу. Так что я жду ответочку, давай, удиви теперь и ты меня.